Они не такие, как все. Но это не мешает им охотиться и успешно занимать свое место в экосистеме. Скрытные, незаметные и невероятно грациозные кошки, которые лишились традиционной окраски и вместе с новым цветом получили особые возможности. Но мир вокруг них по-прежнему полон опасностей, и чтобы выжить, нужно превратить свой недостаток в главное преимущество. Привет, друзья! Вы на канале «Время с пользой», и герои сегодняшнего выпуска – невероятные черные пантеры. Черная пантера не является отдельным видом больших кошек. Это животное с уникальной черной окраской, которая связана с меланизмом – избыточной выработкой темного пигмента в коже и волосах. Среди 5 представителей рода пантер черный окрас свойственен лишь леопардам и ягуарам, поэтому стоит сказать, что черная пантера – совершенно не научный термин, ведь это абсолютно обычное животное, которое не отличается от своих собратьев ничем, кроме окраски. Однако именно цвет часто играет решающую роль во время жизненно важных мероприятий, таких как охота. В сезон засухи растительность выгорает на солнце, деревья теряют листву и сложность охоты возрастает в разы. Крупную черную фигуру сложно не заметить, и если от наземных обитателей можно скрыться за толстыми стволами, то с высоты хищник быстро попадает в поле зрения лангуров. Это настоящая лесная сигнализация, сбивающая все планы охотника. Приматы не успокоятся до тех пор, пока пантера не покинет их зону видимости. На этом фоне куда более выигрышно выглядят сородичи традиционной окраски, что позволяет им на несколько секунд отсрочить объявление тревоги, чего хватает, чтобы настигнуть убегающую жертву. Черный же леопард во многом вынужден полагаться на погодные условия. Неслышная поступь, продумывание каждого шага и решающий спринт – традиционный залог успеха искусного хищника. Поэтому сезон дождей – лучший друг черного охотника. Ведь с возвращением богатой растительности приходит и царство теней, что позволяет слиться с окружением и использовать множество естественных укрытий, чаще оказываясь в нужное время в нужном месте. Стоит отметить, что абсолютно черных особей не бывает. На теле животных в той или иной степени видны типичные пятна. Однако у наиболее темных пантер пятнистый рисунок видно лишь при очень ярком освещении. По оценкам ученых, меланистами рождаются лишь около 6% ягуаров и леопардов, но эта цифра во многом зависит от места обитания. Например, в густых лесах, где солнечный свет не проходит сквозь кроны деревьев, шанс появления черной пантеры значительно выше. Похоже, что эволюция удачно сменила русло, и меланизм в таких местах стал не отклонением от нормы, а вполне действенным инструментом выживания. Возможно, именно поэтому тропики Малайзии стали единственным местом, где более половины леопардов облачены в темный наряд. В то время как в саваннах Африки черные пантеры – чрезвычайно редкое явление. Если днем спасительными становятся тени, то ночь предоставляет черным пантерам полную свободу. Это то самое время, когда можно стать максимально незаметным и не выдавать свое присутствие вплоть до решающей дистанции. Темнота прощает ошибки, даже если хищник еще молодой и неопытный. Ведь ночь длинна, и рано или поздно в черном облачении можно застать врасплох даже самую быструю и бдительную цель. Это лишь половина успеха, ведь главное – спрятать добычу от многочисленных опасных соседей. Но для этого у леопардов есть проверенная тактика.
Обладая невероятной для своих размеров силой, он в считанные секунды делает свою добычу недосягаемой для конкурентов. Лишь после этого можно спокойно приступать к трапезе. Маскировка не единственная дневная проблема черных пантер. Они гораздо быстрее перегреваются на солнце, поэтому близость источника воды является жизненно важной. Однако такие места привлекают и более крупных хищников. Тигр в 3 раза массивнее леопарда, и он не будет церемониться с конкурентами. К счастью, у пантеры всегда есть пути отступления, недоступные таким тяжелым животным. Хотя в мире леопардов опасны не только превосходящие в размерах соперники. Красные волки действуют как единое целое, что может стать проблемой даже для тигра. Поэтому у застигнутого врасплох леопарда лишь один путь к спасению. К счастью, когти псовых не предназначены для лазания по деревьям, поэтому, несмотря на все старания стаи, недосягаемые верхушки вновь становятся спасением. Получается, что в Азии главным врагом черных леопардов является тигр. В Африке это гиены и львы. В то время как у черного ягуара, который обитает в Америке и имеет более мощное тело, практически нет естественных врагов. Здесь он является высшим хищником и, как и пятнистые соседи, справляется даже с крупными кайманами. Хотя иногда ягуар попадает в поле зрения огромных анаконд. Но справедлива и обратная ситуация. Голодный хищник может напасть даже на превосходящего в размерах противника. Гигантская змея не имеет защиты против острейших когтей и мощных челюстей с невероятной силой укуса, поэтому сопротивление не приносит эффекта. Бесстрашный охотник уже не отступит от своей цели. Ходят слухи, что черными бывают не только ягуары и леопарды, но и пумы. Однако на десятки устных свидетельств не нашлось ни одного документального подтверждения, поэтому пока это не более чем слухи. Как и свойственно большим кошкам, черные пантеры также патрулируют территорию, яростно защищая ее границы и прогоняя непрошенных гостей. А с противоположным полом встречаются лишь в брачный сезон, давая на свет абсолютно здоровое потомство, которое может быть как пятнистого, так и черного цвета. Таким образом, природа в очередной раз доказала, что быть не таким, как все, вовсе не приговор. Ведь теряя одни преимущества, можно обрести совершенно новое, что может стать не только ключом к выживанию, но и способствовать изменениям целых популяций в будущем. Если выпуск вам понравился, поддержите его лайком, комментируйте, подписывайтесь и проводите время с пользой. До скорого!